Всех приветствую на своем канале. И сегодня очередное видео. Я вам хочу рассказать вот про такой удивительный инструмент, который я сделала сама сегодня. Называется он Rain Stick. Ну или есть другие названия: дерево дождя, посох дождя, дождевая флейта. Но мне нравится флейта дождя, интересная. Вот она так звучит. Ну, итак, это ударный музыкальный инструмент из рода идиофона. Длинная, полая, глухо закрытая с обоих сторон трубка по всей длине с мелкими перегородками, заполнена мелким цепучим веществом. Ну, например, там рис, греча, горох, фасоль, перловка и другое, только не крупного размера. При переворачивании дождевой флейты содержимое пересыпается через преграды, образуя шум дождя. Длина и толщина трубки может быть любой. Предположительно, флейту дождя изобрели в Чили или Перу. Использовали для вызова дождя. С 1970-1980 года инструмент становится популярным. В настоящее время рейнстик используют музыканты, играющие фолк, джаз, этнику, эмбиент. Я расскажу про мой инструмент. Я хотела такой инструмент купить, но потом я увидела, как случайно наткнулась, как можно сделать инструмент самой. И вот он сегодня сложился у меня. Вот это у меня трубка полая, это картонная от фольги. На ней была намотана фольга. Заглушки у меня в виде воздушных шариков. Внутри я сделала по простой схеме, я не стала по спирали протыкать отверстия, чтобы вставлять зубочистки. Я просто положила туда, отрезала по размеру, по длине трубки фольгу, смяла ее такой палочкой и насыпала немножко туда рису. И вот так она у меня звучит. Сверху я положила, заглушки я кроме шариков ничего не делала. Сверху я обернула просто фольгой и обклеила скотчем. А это вот красная шерстяная нить. Ну и, конечно, я добавила украшение. Это вот такой камень. Это лазурит, это простая бусина, это бирюза. То есть это еще и камни будут давать еще и силу инструменту. И вот когда мы его переворачиваем, этот инструмент, то получается вот такой плавный звук. Можно еще покрутить. Ну, в общем, я уже сегодня играла на такой флейте и, конечно же, забыла про все на свете, потому что этот звук, он, конечно, уносит невероятные дали. Но получается еще и очень красиво. Вот. Вы можете сделать этот инструмент точно так же, из подручных материалов, украсить можете как захотите, на любой вкус. Ну, мне просто в голову пришло вот так украсить, что это будет оригинально и красиво. Ну, вот такой вот удивительный музыкальный инструмент, на удивление несложно, который изготавливается. Ну, в принципе, вот это и все. В дальнейшем, конечно, я его буду использовать. Вот, но вообще я планирую использовать его для медитации, потому что это очень такой звук расслабляющий, для расслабления, когда нужно освободить голову, потому что когда вот шуршит вот этот рис, перебирается, трется там о фольгу, то тогда голова становится пустая, то есть никаких мыслей. А иногда очень важно на некоторое время, чтобы голова оставалась пустой, немножко отдохнула от всего. Ну и также он очень будет хорош, мне кажется, когда пропеваешь мантры. Вот я потом планирую исполнять одну мантру, где как раз, мне кажется, к месту будет вот эта дождевая флейта. Вот, во всяком случае, мне очень нравится ее звук. Можно вместо риса положить, кстати, гречу. Греча тоже дает хороший звук. Но я выбрала рис, потому что у меня как раз там было немножечко совсем. То есть и сварить его
как бы не хватит даже на одного, совсем капелька, и как раз вот сюда. Вот, и чудесным образом. И шарики прилегают плотно, то есть ничего не просыплется. И вот радует слух. Звукотерапия, музыкотерапия, это, конечно, очень полезно для человека, для его здоровья, для его нервной системы. Вот такой чудесный у меня вышел инструмент. Прямо необычно, неожиданно, что он у меня так сложился.